Кто-нибудь меры какие-нибудь принимает или нет? Почему те люди относятся равнодушно, от которых это зависит? Это каждому понятно, что дома специально поджигают. Хоть бы поджигали бы, а то говорят якобы замыкание электропроводки. Почему это электропроводки замыкают только ночью, 2-3 часа ночи? Почему они ни днем, ни утром не случается это? И почему эти люди, это же преступники, это убийцы самые натуральные. Почему? Потому что они прекрасно знают, что там находятся люди, из-за того они поджигают, чтобы людей оттуда выселить. Да? У них как раз вот под Дзержинского горел сроки сноса вот как раз в мае месяце. У них сроки поджимали, вот почему и сотворили. Там бы сгорели люди, молодые люди, женщина 28 лет с 3-летним ребенком. Настолько поражает цинизм то, что вокруг нас едет Лексусы по 4-5 миллионов рублей. Стоят, смотрят на нас. Мы постоянно проезжают мимо нас, постоянно. Вот, пожалуйста, посмотрите. А у нас прям, действительно, чтобы воду домой принести, надо пройти 500 метров, там, или 1000, или 5000, чтобы просто прийти в воду, чтобы нам домой зимой, когда все колонки вокруг нас, мыли уходят. Что нам говорят? Да, мы можем там, вы находитесь там в самом центре города Якутска. И что из этого? Мы постоянно, у нас вот поджигают, пытаются поджечь. Когда же, если не получается поджечь, от нас сразу отказываются, просто отказываются. Сколько раз было то, что у нас подпирали под дверью, поджигали. Если бы не соседи на первом этаже, нас бы уже не было. Ну, как уже тут сказали, у нас ни воды, у нас нет, даже рядом колонки нет. Проблемы, уже состарились наши старики. Я похоронила там и отца, и мать, и всех своих близких. Вот уже дети выросли, уже их дети пошли. И мы до сих пор живем вот в этом, извините меня, в этом говне. В центре города. Я понимаю, жилья не хватает места, денег и так далее. Но сделайте нам хотя бы, если вот говорили, от проводки идет пожар. Проведите нам проводку, пожалуйста. Обезопасьте нас. Мы не хотим хоромы там, коттеджи и так далее. Нормальные человеческие условия.